темного юмора Импров-клуб! Нам нужно какое-то активное задание, которое мы должны вместе исполнить. Это какая-то опасная специальность, профессия. Сапер. Сапер. В принципе. Отлично. Саперы. 2 сапера на спецзадании. Вау, супер. Еще раз сюда аплодисменты. Поехали. Сейчас, секунду, я отвечу. Алло? Да? Алло. Алло. Да, я слушаю. Сын, ты все? Это не сын, это же дочь, это ж моя дочь. Мамуля, я занят на работе сейчас. Очень все. У меня бомба сейчас взорвется. Давай я тебе перезвоню позже. Да, я покушал, чаек попил. Да, мамуля. Прощай. Мамуля, да. О, Как там? Все, да, хорошо? Все, мамуль, давай, пока. Вау, у тебя мама. О, у меня звонит телефон. Вот ты правильно. У меня вибра, Да, у меня вибра. Меня когда-то уволят. Да, у меня вибра. Не, я сейчас сниму вибра. У меня шикарная песня Бритни Спирс есть, смотри. Вибра сними. Сейчас, вот, да, вот. Очень плохой запись. Опять твой. Да выруби ты его, ё-моё. Алло? Алло. Да, я слушаю вас. Светлана Васильевна, можно? Нет, ошиблись номером. Так, слушай, смотри, тикает, что-то тикает. Я тебя выручил, надо прощать. Кто с нами? Слушай, телефон звонит. Дух Святой! Добро пожаловать, саперы! Это служебный. По-моему, это наш... это у тебя на шефа такой рингтон. Да, шеф, выезжаем. Срочный заказ по адресу на Саксаганского завода. Едем на моей тачке. На моей тачке. Вы хотите без звоночка? Через 10 минут. Едем на моей тачке. У меня офигенный рингтон. Ты послушай, как у меня сигнализация такая. Ну, у меня такая же, поехали. Аккумулятор сел, похоже. Ну ничего. Давай, я за рулем сяду. Давай. Ой, она уже завелась на расстоянии. Я даже, когда дверь открываешь, Я готов. Подожди. Подожди, жена звонит. Да, дорогая. У тебя на жену крутой рингтон стоит. Бутерброды взял? Да, взял, мама приготовила, все взял. Все, дорогая, давай, я быстро на работу. Мои взял или мамины? И мамины, и Не твои. ешь! Твои или мамины, дорогая? Мои! Хорошо, спасибо, пока. Отлично, все, можно ехать. У меня, послушай, одну секунду. У меня такой движок классный. Ты послушай, как он клево звучит. У меня, реально, 300 лошадиных сил, очень мощная машина. Смотри. Подделка. Жена звонит. Это был, да, жена. Алло? Дорогой, ты когда будешь дома? Слушай, этот вопрос звучит у меня, по-моему, 15 раз в день. Я на спецзадании, дорогая. Все, целую. Тём, пока. Слушай, может, у тебя машина не заводится, потому что мы не пристегнулись? Я пристегнулся. Давай. Сейчас, подожди. А у меня не пристегивается. Ой, сильно, ты посмотри. Слушай, у меня на пассажирском такой специальный. А я сам не люблю, смотри, я не очень. Добро пожаловать на борт автомобиля ВАЗ-2101. Ты понял? Круто! А пакеты водные есть? Это В правом кармане. Спасибо. Послушай мой движок. После использования выкинуть на заднее сиденье. Ты понял? Ты думаешь, у тебя запах такой? О, я люблю Радио Рокс. Я сейчас включу, у меня там есть любимая мелодия там типа. У них перерыв в вещании. Ты знаешь, тут рядом машины проезжают, у них зал играет, и слышно. Там, да? Да, у тебя что-то вообще. Слушай, давай, нам обещали через 10 минут без звоночка, поедем как люди. Да, поедем. Ну ладно, поедем, хорошо. Все, тогда поехали. Ваши аплодисменты. Ваши аплодисменты саперов!